Иду себе. Как говорил мой дед, у самурая дед. нет цели, есть только путь. Так, Как говорил ага. мой дед, я твой дед. Да. А что, будет мясо жариться. Наверное. Главное до конца. Либо мы, либо мясо. И никто, кроме нас. И он сейчас затухнет просто и Какой все. сын, блядь? Ну такой. Да не, заканчивается он. Небо уже есть. Небо яснеет вроде, да? А что ты со Ну, ни вспышкой? хера не яснеет, потому что вспышка. А, пока вспышка была. Короче, сейчас будет все равно нормально. Ну вот, пожалуйста, мы же говорили, что будет все нормально. Дождик закончился. Зонтики убрали. Костер горит. Макс стоит. Небо ясное. Так что будет сейчас шашлычанский. Запах чисто классический маринад. Ничего личного. Уксус, Личного. соль, перец, лук. Все. Попросту. Самое главное. Да. Мангалом не обзавелись еще, поэтому жарим на гриле. Но скоро будет мангальчик.